Что тут, вода нет? Яма. Яма, да? Плечо сломал. Это прямо в камыши собрались. О, тут колея уже сыра. Уазик встал. Вода. Уху! Местами глубоко, я скажу. Я, говорит, и вдоль, и поперек могу. Ну вот сейчас я отвечу. Вода бурлит. Берегись, он, Виталька, берегись. Бери. Почти вытянул уже. О! А то, блядь. Еще давай. По второй линии такие вот это. Вот, а надо было всего лишь прямо сразу дергать на куст. Ну изначально, да, если бы прямо бы, уже бы и не строго столько не нарвали бы. И... уже бы в другое место ехали. И уже меня потом не вытащить будет. Да кто его знает? Мышь. Вон там еще и кочки похожи, да? Проехал. Вроде твердо под ногами или нет?
блядь, быстрее. Какие-то большие кусты вроде. Куда дорога-то должна в такую сторону хоть идти? Это тоже куст, да? Держись, стрижка! Вот такие ночные покатушки. Вот такие ночные приключения.